Че, тигра, ириску ешь? Кс-кс. Ты что, сбрендила? Ириски уже ешь. Ёлки-палки. Тигра. Кошки же не едят конфеты. Что, сливочная ириска тебе по душе, что ли? Что ты даешь? Ништяк, да? Кс-кс-кс-кс. Дай мне. Дай попробую. Вкусно. Зубы не выпадут от сладкого. Тигра. Че, прилипает, да, ириска к зубам? Заглоти ее всюду и все. Тигренок. Вкуснее? Ну понятно. Ладно, ешь, не буду тебе мешать.